Несмотря на пандемию коронавируса, в Самарканде все же состоялось 65-е заседание Европейской региональной комиссии Всемирной туристической организации ООН. Председатель Государственного комитета по развитию туризма Азиз Абдухакимов, в свою очередь, приветствовал участников заседания прямо с площади Регистан в режиме онлайн, назвав это событие знаковым. Примечательно, что работа, направленная на развитие туризма в Узбекистане, была высоко оценена генеральным секретарем ЮНВТО. Впервые мероприятие такого масштаба прошло в онлайн-режиме. К видеоконференции присоединились министры туризма более 44 стран Европы, Восточной Европы и Центральной Азии, а также руководители крупных туристических организаций. Это очень знаковое мероприятие. То, что, несмотря на пандемию, мы, пусть и в формате онлайн-видеоконференции, мы подробно рассказали о мерах, которые принимаются по борьбе с COVID-19, рассказали о мерах и о достижениях, которые сейчас у нас в Узбекистане. Мы активно сотрудничаем с ЮНВТО многие годы. И сегодняшнее это мероприятие было очень высоко оценено генеральным секретарем ЮНВТО господином Зурабом Палакашвили, что мероприятие, несмотря на пандемию, все-таки мы ее организовали на таком высоком уровне и смогли еще раз на высоком уровне представить нашу страну как привлекательную туристическую дестинацию. Участники мероприятия высказались о необходимости восстановления туристической деятельности и дальнейшем развитии туризма после пандемии. В ходе заседания Азиз Абдухакимов обратил внимание участников на указы главы государства о безотлагательных мерах по поддержке сферы туризма для сокращения отрицательного влияния пандемии коронавируса, а также о дополнительных мерах развития сферы туризма при строгом соблюдении требований усиленного режима санитарно-эпидемиологической безопасности. Недавно были подписаны два важных документа. Это указ и постановление президента Республики Узбекистан, в котором были предусмотрены очень важные меры по дальнейшему развитию внутреннего туризма, развитию новой системы безопасного туризма. Был создан фонд безопасного туризма, в который было выделено более 20 миллиардов сумм. Также надо сказать, что мы представили в рамках сегодняшней конференции нашу иммиграционную программу, новую иммиграционную программу. Это Узбекистан My Second Home, в рамках которого мы предлагаем переехать на постоянное жительство богатых людей с большими капиталами, которые могли бы инвестировать эти деньги в Узбекистане, а также, проживая в Узбекистане, могли бы тратить деньги на потребление, что опять-таки позволило бы нам простимулировать спрос. Спрос на недвижимость, спрос на продукты. И это опять-таки будет стимулировать развитие нашей экономики. А также, естественно, людей с высокими академическими знаниями, с уникальными навыками, например, в архитектуре, в IT-технологиях, в медицине. Все это, конечно, очень востребовано. Так, в Самаркандской области создается множество зон для отдыха и туризма, что благоприятно влияет на развитие эко- и гастрономического туризма в Узбекистане. В настоящее время наша работа направлена на развитие внутреннего туризма в Самаркандской области с обязательным соблюдением правил карантина. Уже начали свою деятельность объекты экотуризма, расположенные в предгорьях и за городом, а также установлены импровизированные места для проведения досуга, которые можно посещать и зимой. Это создаст определенные удобства как для местных, так и зарубежных туристов. В частности, в 2021 году в Узбекистане запланировано проведение очередной международной конференции при участии ЮНВТО и ЕБРР, касающейся вопросов инвестиций в сфере туризма. Вместе с тем, участники выразили надежду, что следующее совместное заседание пройдет уже в реальном формате.